Всем привет, это подкаст «Не один дома», меня зовут Атар, и мы сегодня с вами поговорим немножко об истории, плавно переходя в фильм, который я недавно посмотрел, который мы хотели, кстати, с вами посмотреть вместе на наших совместных просмотрах, который называется «Демон внутри», но так и не посмотрели. Я увидел комментарии, что это не такой уж страшный фильм, там не то чтобы хоррор, не то чтобы там то, и я думаю, ну ладно, не будем, и решил просто так посмотреть на фоне. Он оказался достаточно крутым фильмом, и я подумал, почему бы не взять основную тему этого фильма и не поговорить про нее на самом подкасте. Значит, эпизод сегодняшний у нас будет называться приблизительно «Салемский процесс», я думаю. Почему именно «Салемский процесс»? Потому что именно этот процесс над ведьмами стал таким, знаете, поп-культурным явлением до сих пор. Многие литературные произведения, кинофильмы отсылаются к этому процессу, хотя в целом там все было уже достаточно давно разъяснено, и как бы вопрос был исчерпан и закрыт. Вот, поэтому я думаю, будет интересно пообщаться на эту тему. Тем более, что для меня это было нечто новое, я знал около про это все, но не углублялся в тему ведьм. На самом деле, не скажу, что я прям в восторге с этой темы. Она как бы для меня так, знаете, мимоходом проходила, ну что-то мы знаем, что-то мы все слышали про ведьм, смотрели фильмы Эггерса, да, ведьма. Вот, поэтому не скажу, что это прям для меня было что-то такое. Но стало интересно, поизучал, вообще в целом очень даже крутая тема. Начнем с того же, с введения, да, скажем, что самая знаменитая охота на ведьм была как раз вот в этом городе Салем. Сейлем, он же там, Салем, как угодно можете называть, это штат Массачусетс, Новая Англия, 1692 год. Там было осуждено около 200 человек. Осуждено именно в колдовстве, в ведьминстве, если можно сказать. А 20 из них были казнены. Все, что происходило в то время в Новой Англии, это реально правда. Правда, что людей обвиняли в колдовстве, обвиняли в ведьминстве, они были действительно в припадках, действительно они корчились от боли, действительно были похожи на одержимых дьяволом людьми, их действительно сжигали и преследовали тех, которых тоже обвиняли. Это все правда. Но это все правда только вот в том, что я сказал. Неправда в том, что это были настоящие ведьмы. Все это сводилось к самому простому. Если мы не можем объяснить что-то, да, человек вот если что-то не может объяснить, значит все это делает Бог. А если это делает Бог, значит есть и дьявол. А если есть дьявол, то, скорее всего, есть всякая вот эта нечисть, чертовщина, колдовство, бесовство и все в этом роде. Давайте теперь перейдем немножко от Салемского процесса в процесс ведьм. Кто, что и как. Я не буду углубляться очень много, потому что в каждой культуре ведьм было полно, и их полно в плане классификации. Я возьму немножко истории. Что мы знаем о ведьм? Что их, людей, привлекало это внимание более, не знаю сколько, не одно, столетие. Во многих культурах существует представление о женщинах, которые обладают магическими способностями и могут использовать их для добра или зла. Но в средневековой Европе эти представления превратились уже в прям массовую истерию, которая привела к жестоким погоням и казням бедных тысяч женщин. Изначально ведьмой было что-то нейтральное, то есть оно просто означало женщину, обладающую магическими способностями. В древних культурах ведьмы часто воспринимались как какие-то священные жрецы или целительницы. Они могли общаться с духами, использовать свои способности для того, чтобы делать что-то благое, лечить людей, защищать людей. Но самый перелом случился в христианстве. Когда пришло христианство, эти представления начали резко меняться.
В средние века католическая церковь начала рассматривать ведьм как противников Бога, которые заключили договор с дьяволом и используют свои магические способности для порчи и разрушения. Что способствовало этому? Я, к сожалению, не нашел, почему именно с приходом христианства. Ну, наверное, нужно было какое-то противопоставление Богу, да, раз мы даем что-то, раз мы, мне кажется, я сейчас представляю, раз мы верим в Бога, в такое существо, которое обладает магией, которое знает все про всех, ну, магии не напрямую, а вот как бы оно знает все, оно везде, Бог это мы, вот это все, значит, должно быть как будто бы, да, какое-то противопоставление Богу, то есть дьявол, который также имеет вот эти же свойства, как и Бог. Тут уже, кстати, вопрос о том, нужно ли вообще, ну, то есть вопрос о добре и зле, о черно-белом, вообще, насколько это все правильно и нет. Кстати, интересный вопрос про христианство. Можно тоже на эту тему с вами порассуждать. Значит, с приходом христианства начались вот эти поползновения в сторону того, что ведьмы — это ужасно, ведьмы — это плохо. Они заключили договор с дьяволом, используя свои магические способности для чего-то негативного. Ведьмы стали олицетворением зла и были объявлены врагами церкви. В 1484 году папа Иннокентий VIII издал буллу, в которой официально признавалось существование ведьм и давалось разрешение на их преследование. Дальше вот это началась массовая истерия, которая привела к гонениям ведьм по всей Европе. Женщины, которые были подозреваемыми в ведьмовстве, подвергались жестоким пыткам и, кстати, их зачастую казнили, сжигали, да, и их признавали вынудиться в своих грехах. Часто они вынуждены были называть имена других, ну так называем в кавычках, ведьм, чтобы немножко с себя снять обвинения. Вот, и чтобы как бы, возможно, их оправдали. И несмотря на то, что истерия достигла своего пика в 16 веке, она продолжалась и до 18 века. Были из-за этого уничтожены тысячи невинных жизней, в том числе многих девочек, молодых и женщин. Многое доходило до того, что все, что нельзя было как-то объяснить, настолько... Короче, когда вот массовая истерия начала двигаться уже по всей Европе, когда уже сжигали ведьм, вот это все, любые какие-то отклонения сразу приписывались к ведьмам. То есть всякие порча сельскохозяйственных урожаев. Ведьма. И сжигали сразу людей. Существовали еще случаи, когда... То есть просто человек, вот в Германии был Ганс Ниппер, человек просто извлекал металлы из горных пород. Все, он что-то делает невероятное, ведьма казнен, все, сразу. Это столетиями все изучалось, конечно. Понимание ведьмовства уже сильно изменилось. И в современной культуре ведьмы часто рассматриваются как символ некой женской силы, магии, которые могут использоваться как для добрых, так и для злых целей. Да, вот мы видим всякие ток-шоу на эту тему. Существует много всяких книг, объясняющих то или иное колдовство. Тем не менее, вот это остается темой для исследования и обсуждения. Но, знаете, что мне... И я думаю, вам тоже, вот у вас сейчас появился, возможно, вопрос, который мучает, а может быть уже и не мучает. А почему женщины? Почему все ополчились именно на женщин? То есть ведьмами считались только женщины. Но когда был мужчина, колдун или что, он, извините, неприкасаем, он волхв, он там что-то крутое. И тут во мне рождается феминистка. Вот, и... Как-то вам не кажется, что это несправедливо и неправильно? Что гонениям подвергались только женщины? Хотя мужчин было с колдовством ничуть не меньше в те времена. Поэтому давайте обсудим вот этот момент. У меня есть несколько наработок сценария на эту тему. Я нашел объяснение, но не могу сказать, что это точный ответ на вопрос. Давайте обсудим, как ведьмы стали женщинами.
Ввиду нашего современного общества неоднократно люди задумывались, почему так получилось, что ведьмы у нас только женщины, и почему это выглядит очень женоненавистнически, если можно так сказать. И на протяжении всей истории человечество по-разному объясняет этот феномен ведьм. Но относительно недавно, а это вот буквально год, где-то 2 назад, все-таки человечество признало охоту на ведьм преступлением против женщин. И началось это с такого, знаете, трактата под авторством Генриха Крамера и Якоба Шпренгера 1487 года, который называется «Молот ведьм». И вот хотя вот уже 40 лет до момента опубликования этого трактата люди уже занимались гонениями ведьм, но не так яро, этот трактат поменял все. Это было настоящее пособие для того, чтобы распознать ведьм, колдунов и привлечь их к суду и наказать. Этот трактат укрепил убеждение европейцев в том, что в подавляющем большинстве колдовстве и вот этим всей нечисти занимаются женщины. Как они объяснили, что любая женщина может в любой момент соблазниться дьяволом, потому что это заложено в женской натуре. То есть натурой полной зла, коварства и похоти. То есть вот теперь, если хотите обвинить в том, что вот это женоненавистнические, почему вот ведьмы, это надо идти к этим Генрихам Крамерам и Якобом Шпренгерам, которые с них, грубо говоря, это все и началось. 40 лет до этого то, что начиналось, оно было не в такой скорости, не в такой истерии, но вот эти два персонажа повлияли как раз больше всех. И вот этот откровенно женоненавистнический молот ведьм превратил страх перед колдовством в массовую истерию. И в следующие 200-250, я даже думаю, лет 36 переизданий его. И он стал причиной истязаний и убийств десятков тысяч женщин. Дальше со временем все менялось. Уже в 1563 году, сколько получается, спустя почти 90 лет, уже начало меняться немножко отношение к этому всему. То есть многие уже говорили, что они не ведьмы, они сумасшедшие. То есть вот Йоган Вейер, голландский врач, который, кстати, не брезговал тем, чтобы увлекаться оккультными науками и вот этим всем колдовством, он говорил, что эти женщины не ведьмы, они просто проявляют признаки ментальных расстройств и старческого слабоумия. И свои истории о шабашах они все вот рассказывали в состоянии истерии, а значит не заслуживали наказания, а всего лишь должны лечиться. Под влиянием книг вот этого доктора в некоторых немецких голландских землях уже преследования ведьм были приостановлены, но эти ограничения продлились всего пару лет, после чего охота на ведьм продолжалась с новой силой. То есть пытался человек немножко поменять это, но при этом как бы не было такого, а почему женщины? Вопрос опять не стояло. И мы возвращаемся к тому, что спасибо большое в кавычках Генриху Крамеру и Якобу Шпренгеру. Как вот все-таки, да, в то время, я бы не хотел жить в то время, если честно. Просто вот что-то не так, пукнул, вдохнул, ты уже ведьма, и давай, хотя я мужчина, там бы что было? О, ты колдун, давай-ка ты нам будущее предскажешь. Ужас, просто шовинизм какой-то. Далее прошло еще 20 лет, и уже в своей книге «Открытие колдовства» Реджинальд Скотт в 1584 году сказал, что они, может быть, и имеют какие-то такие вот свои магические штуки, но они в первую очередь мошенницы. Популярностью его идеи не пользовались, а король Яков I, искренне веривший в магов и ведьм, приказал уничтожить все экземпляры этой книжки. То есть не получилось их никак оправдать. Идем далее. В 1735 год в Великобритании был принят закон о колдовстве. Вот вы только вслушайтесь в это. Закон о колдовстве, отменивший уголовное преследование за колдовство. Параллельно уже схожие процессы шли и в Европе. Последняя казнь женщины за колдовство считалась где-то в 1782 году в Швейцарии. С прекращением гонений феномен ведьмовства подвергся новому переосмыслению. В 1749 году
такой был вот аббат Джеролама Тартаротти, опубликовал трактат о ночном собрании ведьм, где впервые высказал предположение, что преследование ведьм было связано с конфликтом христианства и язычества. Эту теорию поддержали уже многие другие писатели, в частности Якоб Грим, а они считали, что языческая религия пережила христианизацию и закрепилась в крестьянской среде, сохранявшей тайное сопротивление официальному христианству. До полноценной концепции эту теорию довел немецкий историк Йозеф Мане в 1839 году. Он утверждал, что ведьмовство проникло в Северную Европу еще до христианства вместе с рабами из южных стран, которые привезли с собой обычаи поклоняться древнегреческой богине преисподней Гекате и богу Дионису. Эта теория оказалась очень живучей и оставалась ведущей в изучении истории ведьм до середины 20 века. Дальше по хронологии у нас идет уже как раз 1900-е годы, точнее 1950-е, 60-е, где произошел решительный перелом. Начали изучать процесс салемских ведьм, о которых я скажу чуть далее, как основную тему нашего выпуска сегодняшнего, и сказали, что все это причина психозов. А каких психозов, я вам скажу уже, когда будем обсуждать непосредственно салемский процесс. Далее по хронологии как раз вот уже почти наше время, да, почти говорю, 900-е, да, 1972 уже, когда две активистки политические, Барбара Эренрайх и Дейдра Инглиш, опубликовали книгу «Ведьмы, акушерки и медсестры». В общем, и чтобы детально не рассказывать вот это все, самое интересное в этом не трактате, да, в этой книге, это то, что они объясняли, что такое гонение на ведьм — это все из-за того, что мужчины, которые стали врачами, стали отнимать работу у целительниц. И этим самым они навлекали вот это все антураж колдовства на этих целительниц, чтобы оставить место за собой, и врачи были врачами. В общем, в этой книге они рассматривали эту охоту на ведьм как консолидированную акцию мужчин, получивших медицинское образование, церкви и государства против народных целительниц. То есть они решили, что это все было из-за того, что мужчины решили, что целительницы больше не нужны, нужна только медицина, только врачевание, и все. Они все ведьмы. Они получается, у врачей отнимали заработок, у церкви и государства авторитет в народных массах. Что еще важнее, они не только лечили, но и занимались неофициальным просвещением. Рассказывали, как устроено женское тело, как предохраняться от беременности, как лечить бесплодие, как облегчить боль при родах и тому подобное. Эти две писательницы, Эренрайх и Инглиш, считали, что именно это стало основной причиной преследования знахарок и целительниц. Ведь вместе с этим женщина получала контроль над своим телом. То есть они объясняли, как оно устроено, и женщина сама понимала, каково это. А мы вспоминаем, да, какой там все-таки устой был патриархальный. Поэтому это не нравилось и народным массам, это не нравилось особенно врачам. Тоже один из признаков женоненавистничества. Идем далее, и уже 1983 год. Буквально 13 лет прошло с момента, когда вот эти две писательницы написали книжку про акушерок, медсестер и ведьм. Другой писатель, Рене Жирар, в 1983 году написал книгу «Козел отпущения», где как раз-таки он объяснил, как работает этот механизм козла отпущения. Но он в основном показывал это на примере евреев, но также и показывал на примере женщин, обвиненных в колдовстве. Он утверждал, что в период кризисов, конфликтов, люди вместо того, чтобы осмыслять произошедшее и брать на себя ответственность, они предпочитали отделаться от несчастья коллективным принесением жертвы. То есть, настолько все это закружилось, завертелось, запереосмыслилось, что, конечно, становится уже стремновато. И совсем наше время, 2004 год, Сильвия Федеричи написала такую книгу, которая называется как «Калибан» и «Ведьма. Женщины, тело и первоначальное накопление». Я, с вашего позволения, зачитаю, чтобы не потерять ни одну мысль, потому что тут прям серьезно все.
Значит, в центре исследования Федеричи охота на ведьм, которая, как она считает, не случайно появилась в Европе именно в период первоначального накопления капитала. Масштабные репрессии против женщин нужны были для того, чтобы закрепить их место в новом порядке. И если мужчине надлежало стать пролетарием и полностью отдать себя производству, то женщина должна была взять на себя всю остальную работу, вести хозяйство, растить и воспитывать детей и ухаживать за пожилыми родственниками. Причем делать это ей полагалось совершенно бесплатно. Разумеется, не всех женщин устраивала новая модель усиленного патриархата. Некоторые хотели иметь возможность контролировать свою репродуктивную функцию, работать, самостоятельно распоряжаться деньгами, иметь возможность уйти от мужа. Преследование ведьм было таким образом способом не допустить освобождения женщины. Тех из них, кто отказывался принять новую модель женской судьбы, можно было обвинить в колдовстве и репрессировать, что служило бы предостережением для остальных женщин. Я еще забыл упомянуть, что Сильвия Федеричи – это радикальная феминистка и марксистка. То есть, чтобы вы как-то понимали, почему она к этому пришла, не просто так. И вот тут, мои хорошие, я уже, наверное, перейду непосредственно к Салемскому процессу. Он небольшой, но это кладезь всех исторических... это кладезь всех историй про ведьм. Это вот то, после чего пошли все фильмы. Вообще мы, наверное, как это называется... Общество потребления потребляли контент про ведьм и вообще узнали про них. Давайте начнем с этого. Значит, город Салем, Массачусетс. Этот город населяли в основном пуритане. Кто такие пуритане? Пуритане – это члены протестантской религиозной группы, которая возникла в Англии как раз вот в 16-17 веке. Они стремились к более чистой и упорядоченной вере, отвергая многие элементы католической церкви, такие как святые, ритуалы и украшения, отвергали. Пуритане придерживались принципа, что каждый человек должен иметь личную связь с Богом и следовать библейским учениям. Они считали, что церковь должна быть более демократической и открытой, чем она была в то время. В Англии пуритане стали главным противником абсолютизма и епископальной церкви. Если это все закрепить, то это сверхрелигиозные люди. Я бы, наверное, даже их назвал фанатиками. Началось все с того, что в этом городе в 17 веке, 1692 год, две маленькие девочки начали себя странно вести. Они корчились от боли, кричали, затыкали уши при молитвах. И вскоре все это начинает делать еще одна девушка. То есть уже 3. Анна Путнам. Местный доктор сказал, что, посмотрел на них и сказал, ребят, тут все понятно. Девочки одержимы демонами. И стоит осмотреть весь город на наличие ведьм. Теперь это все легко представить, потому что я рассказал до этого всю хронологию того, как вообще изменялось отношение к ведьм. Эти 3 девочки предстали перед судом. 3 девочки, молодые. И начали чуть ли не рандомно пальцем указывать на девушек и даже на парней вроде. И говорить, она ведьма, она нас околдовала и так. Всех, на кого тыкнули пальцем, были неприятными людьми для города, да, давайте здесь поставим засечку, да, неприятными людьми для города были. Одна из них не посещала церковь, другая нищенкой была, третья рабыня, это на кого указали. Короче, девочки вошли во вкус и начали обвинять до хера людей, И дошло до того, что они обвинили парализованную бабушку и 4-летнюю девочку. Просто 4-летнюю девку. Дошло в итоге все до того, что даже обвинили священника. Его обвинила девушка, чьей семье он задолжал денег. И его приговорили к смерти без единого доказательства. Но стоя у виселицы, он без запинок прочитал молитву «Отче наш» 3 раза. А как утверждал сам же суд, слуги сатаны не могут прочитать молитву. Прошел год. В итоге суд закрывают.
закрывает его, причем тот же, кто его открыл, Фипс. А судьи все извинились перед всеми. Вы представляете? 1957 год, 57 год, подчеркиваю, штат Массачусетс официально принес извинения. В 1992 году установлен памятник, где указаны все погибшие, он до сих пор там стоит. А в 2001 году губернатор официально заявила, что все обвиняемые были невиновны. Даже та самая девочка, которая обвинила священника в 1706 году, сама призналась, что все это было ошибкой. А через 5 лет, в 711 году, всем, кто пострадал, были выплачены, всем семьям, кто пострадал, были выплачены деньги. Все это объяснялось тем, что как раз вот у девочек, которые изначально начали себя странно вести, был психоз, но не сам психоз, как психоз, да, он обычно является симптомом какого-то заболевания. У них была болезнь либо Гентингтона, либо летаргический энцефалит, который как раз-таки в то время, не скажу, что бушевал, но был распространен, и одним из симптомов этих болезней были как раз эти психозы, которые они вот так показывали. Так что вот просто люди были... это один город, мы говорим про один город, да, а вот, как изначально я говорил, до десятки тысяч доходило смертей ведьм, в кавычках ведьм, да, женщин, которые подвергались репрессиям, грубо говоря, и сжиганию, до десятки тысяч по всей Европе. В январе 2022 года, сейчас уже, парламент Каталонии принял резолюцию, по которой все женщины, которых обвиняли, судили, пытали и казнили за колдовство, были реабилитированы и признаны жертвами женоненавистнических организаций. Такой же закон в скором времени собирается принять и парламент Шотландии. И в Каталонии, в Шотландии вопросом реабилитации женщин, обвиненных в ведовстве, в ведьминстве, занимаются инициативные группы ученых, которые сходятся во мнении. Какими бы ни были обстоятельства преследования и казни каждой отдельной женщины, в первую очередь причиной их стал тот факт, что обвинялась женщина. То есть, по сути, охота на ведьм была фемицидом, институционализированным церковью и государствами. Вот такая вот история. Вот так вот интересно все, оказывается, может быть. Но давайте немножко перейдем уже в поп-культуру. Давайте в поп-культуру, а именно в кинематограф. Потому что книг выше хучи. Книг очень много было издано на эту тему, но мне нравятся некоторые фильмы. И перейдем прям потом к фильму, который я последний посмотрел. Значит, смотрите, что у нас про салемских ведьм есть. Есть такой фильм «Повелители Салема». Это фильм Роба Зомби, где, как обычно, снимается Шелли Зомби, да? Шелли или Ширли? Шелли Зомби. Жена Роба Зомби. Отвратительнейший фильм. Я не знаю, но я не люблю фильмы Роба Зомби, но, с другой стороны, Роб Зомби очень классно снимает трэш, не прям трэшевое кино, около трэшевые грязные хоррор-фильмы, которые отдают дань классике. У него много классических приемов использовано в его фильмах. Так что в целом это все очень даже неплохо для фанатов этой культуры. Он без прикрас все показывает. Кстати, он и «Хэллоуина» два фильма снял, и «Дом тысячи трупов». В общем, ладно, он умеет что-то снимать, да, снимать фильмы. Роб Зомби вообще крутой музыкант. Это вот вопросов от него нет, к нему вообще нет. Ранние альбомы, великие просто альбомы, которые нужно слушать каждому. Еще и когда во времена группы White Zombie, помните песню More Human Than Human, More Human Than Human, вообще супер. Короче, много интересных у него треков есть. Идем дальше. Судебный процесс над салемскими ведьмами. Это ТВ-сериал, это тогда такой, знаете, телевизионный сериал 2002 года, посвящен всеми известному вот этому судебному процессу над ведьмами. Кстати, очень крутой, я советую вам посмотреть. Перетерпеть съемку ужасную, но фильм очень даже советую. По телевизору даже шел. Так, дальше идем. 3 Саверена для Сары. Это
1985 год, тоже основан на судебном процессе с салемскими ведьмами. Сара и ее две сестры предстают перед судом по подозрению в колдовстве, в то время как ее сестры повешены. Сара приговорена к тюремному сроку, который будет отбивать в камере. Ну, такая, она больше такая, с оттенками драмы, этот фильм. Далее, «Сделка с дьяволом», 2006 год. Какой же ужасный фильм, господи, если бы вы знали. Но тоже Ипсвич, Массачусетс. 4 студента получают сверхъестественные силы от своих колониальных предков, которые были обвинены в колдовстве во время салемских судов над ведьмами. Идем дальше. «Фокус-покус», кстати, почему бы нет, да, вот 93-го года, и вот сейчас было продолжение этого фильма, тоже история о 3 сестрах-ведьмах, которых воскресили в Салеме через 300 лет после того, как их повесили за то, что они были ведьмами. Вот тут у нас уже комедия, да? Дальше идем. «Девушка из Салема», 1937 год, черно-белый фильм, сюжет о молодой женщине по имени Барбара Кларк, у которой есть роман с авантюристом по имени Роджер Коверман в Салеме 1692 году. Дело вызывает скандал в пуританском городе, и молодая женщина скоро обвиняется в колдовстве городскими старейшинами. Видите, чуть-чуть стала женщина неудобна или какие-то косяки, все, ты ведьма, нахер тебя сжигаем, блин. Вот. Идем дальше. И вот мы подходим к фильму, который мне безумно понравился. Я не знаю, почему мы в итоге сами его не посмотрели на совместном просмотре. Этот фильм называется «Демон внутри». Он же называется «Autopsy of Jane Doe». 2016 года. И вот давайте на нем мы остановимся подробно. Потому что, если вот предыдущие фильмы, да, как-то включали в себе название, там, «Сделка с дьяволом», уже «Дьявол», там, что-то салемские... Повелители Салема, ну вот включала собой уже атмосферу того, что мы знаем, что будет что-то такое мистическое про ведьм, то фильм «Демон внутри», хотя и включает в себя демона, да, внутри, но давайте все-таки к оригиналу, сразу отойдем к оригиналу, который называется «Аутопсия Джон До», то есть, вскрытие, грубо говоря. Если мы отбросим локализационное название «Демон внутри», то у нас есть просто «Аутопсия Джейн До». Окей, то есть фильм ужасов, да, если вот, допустим, мы видим его, фильм ужасов про вскрытие девушки. Да, возможно, мы сразу себе представляем, будет какая-то херь, там она живет, все такое, но про салемских ведьм вообще не было никакого намека. И вот ты смотришь, значит, весь фильм у нас такой камерный получается, закрытое, как это называется, место, где вскрывают. Короче, не судебка, судебка, они там как раз изучали смерть. Значит, вот судебка, закрытое помещение, да, вот это вечер, 2 коронера, там, отец и сын вскрывают тело молодой девушки, пытаясь его идентифицировать. Они находят более странные улики и переживают необъяснимые события в этом фильме. И пытаются выяснить, что это за личность и тело. Потому что его принесли копы и сказали, мы ничего не знаем, мы нашли ее закопанной под домом в одном там месте. Тут начинается весь сыр-бор. При вскрытии обнаруживается очень много странных вещей. То есть некоторые органы будто бы еще не мертвы. Найден цветок внутри одного из органов, я уже не помню чего. Легкие у нее черные, даже хуже, чем у курильщика, но при этом они как будто еще не мертвые. Ну и в общем все это переворачивает с ног на голову весь процесс. И начинается, мистика в самом вот этом месте, вот в этой судебной медэкспертизе. Я не буду вам рассказывать. Вот тут я не хочу вам рассказывать никакого сюжета, потому что я надеюсь, что вы его сами посмотрите, этот фильм. Но как это все приведет нас к салемским ведьмам, как вы спросите? А все очень просто. Значит, когда вот эта вся дичь происходит, и папа с сыном уже там понимает, что они попали в какую-то там кабалу, в одном из моментов отец вскрывает кожу, то есть она и так вскрытая была, да, я уже молчу про то, что ее лицо постоянно менялось, когда в моменте, как ее вскрывали. Значит, когда он оборачивает кожу немножко, да, видит лоскуты кожи, немножко оттягивает, он видит какие-то знаки, какие-то рисунки.
начинает полностью раскрывать кожу, и там видны пентаграммы, там, короче, столько всего всяких рисунок, которые отсылают к 1690 году, когда был как раз процесс над этими салемскими ведьмами. И тут это, причем, чтобы вы понимали, это концовка фильма, да, до этого момента мы вообще не знаем, что это будет как-то связано с салемским процессом, и тут вот он раз и оказывается. Слушайте, ну безумно крутой фильм, очень крутой, качественный, красивый, с нормальным количеством скримеров, не дешевых. Ну все вот прям это. Я не знаю, почему он в итоге не стал очень крутым, культовым, но я советую вам все-таки его посмотреть. Вот. Я думаю, мы на этом закончим. Мне кажется, мы можем на этом закончить. Получилось интересно, я думаю. Мне было очень интересно даже это все изучать. И еще интереснее вам это все рассказывать, ваши красивые ушки. Я надеюсь, вы оцените этот эпизод по достоинству, поставите лайки куда-нибудь, где-нибудь, напишите комментарии в телеграм-канале. Обязательно подписывайтесь на телеграм-канал. Я вот вначале ничего не сказал, кстати, про это, но ничего страшного. Значит, говорю сейчас. Подписка на телеграм-канал. Подписка на все подкаст-платформы, где вы слушаете этот выпуск. Если вы вдруг еще не подписаны и слушаете меня не знаю как, обязательно подпишитесь. Третье. Каждый четверг мы смотрим фильмы. В этот четверг мы будем смотреть хронологию франшизы «Заклятие». Начнем с первой части. Ну, нет, не с первой части «Заклятия», а с монахини, если не ошибаюсь. Ну, мы разберемся. Каждый четверг в 8 часов вечера по Москве начинается получасовая трансляция в Телеграме, а потом мы переходим на новую площадку и смотрим фильм. Дальше. Каждый четверг выходит выпуск на Бусти. Дополнительный выпуск, дополнительный подкаст. Это может быть подкаст на любую тему. И вот со вчерашнего дня мы с женой решили, что мы будем выпускать раз в неделю на Бусти подкасты почти в стиле True Crime, но не True Crime, про маньяков женщин. Так что подключайтесь, подписывайтесь на Бусти, ссылка будет в описании, и вы узнаете еще и про маньяков женщин. Так что на этом, я думаю, все. Спасибо большое, что вы слушаете. Спасибо вам большое, что вы всегда здесь. С вами был Атар и подкаст «Не один дома».